утречко всем. У нас сегодня утром был такой туман. Посмотрите, какие мои березы. Все в куржаке. Туман был просто непроглядный. Возможно, где-то на льду трещина. Поэтому был такой туман. Вот такое утро. Зимушка, зима. Посмотрите, какая у нас сегодня погода. Метель. Наконец-то мы дождались снегопада. Смотрите, что делается. Настоящая зима, да, Альфа? Пришла. Метель, метель. Идет. Ой, Тигран, ты видел, что на улице творится? Да, посмотри, что там делается. Там метель. Все, зима пришла. Да. Зима. Куда деваться? Все. Ты-то жиру запасся, да, к зиме? Ты-то запасся к зиме. Все. Толстенький стал. Толстый, не замерзнешь. Да, Тигран? Да, конечно. Ты-то уже не замерзнешь. Все. Ты уже отъелся. Белые сапожки себе уже приобрел к зиме. Все. На улице метель, а мы сегодня будем готовить. Опять скушали мы печеньки, и нам что-то надо к чаю приготовить. Посмотрела по продуктам. Будем печь медовые печеньки. Возьмем 3 столовые ложки меда. Сейчас растоплю его с содой. 3 яйца, полстакана сахара. Сахара, наверное, многовато, надо поменьше. Полстакана масла и мука. Сейчас буду растапливать мед на плите с содой. Яйца собьем с сахаром. Добавляем сюда масло. Сейчас у нас разогреется медок. Мы сюда засыпем соды. Включили такой небольшой огонь, чтобы он у нас не горел. Мед уже старый, стоит засахаренный. Все, хочу его использовать в выпечку. Руки не доходят никак. Так что сегодня испечем медовые печеньки. Как-то надо тортик опять испечь медовый. Медовичок. Сода дает свою реакцию. Сейчас подождем до коричневого цвета. Яйца с сахаром взбили уже, добавили туда масло. Сейчас выльем туда медок и будем добавлять муку.
Вот такой красивый становится мед. Сделаем его понасыщенный такой, чтобы был цвет. Плиту можно выключить уже. Все, выкладываем его тесто. Засыпаем сюда муку. Печенье это тоже быстрое, на скорую руку, если все ингредиенты есть. Я смотрю, что у меня есть, из того и пеку. Есть рассол, пеку с рассолом, печеньки. Есть мед медовый. Есть майонез, майонезное печенье. Этих печеньев каких только нет. Все, сейчас вымешиваем тесто. Тесто получилось нежное, поэтому мы его даже не раскатывали, а просто распределили руками. Муки посыпали и распределили. Сейчас вырезаем наши печенечки. Вырезаются они легко. Тесто такое, как говорю, уже нежное. Сильно густо я его не замешивала. Просто посыпала хорошо мукой в стол, чтобы оно не липло, не расползлось. И быстренько вырезаю. Такие вот печенечки у нас медовые получаются. Посмотрим, какие они будут на вкус. Их можно сделать, когда они выпекутся, сделать для них крем и соединить два в одно. Можно просто так, у кого как фантазия работает. Накалываем вилочкой все печенюшки, которые получились потолще, которые потоньше, остатки теста раскатывала. Вот эти. Мы сейчас вообще с Сашей редко покупаем. Только вот он себе берет там такие печенюшки. А когда времени не хватает, вот сейчас зима пришла, мы пекем сами к чаю печенюшки всякие. Сколько можно сэкономить денег, потратив всего полчаса, ну 40 минут. Печенье, сделанное своими руками, всегда вкусней. Все. Садим их в разогретую духовочку и ждем. Медовые печеньки готовы. Посмотрите, какие они красивые. Они получаются мягкими. Сейчас отломим, посмотрим. Вот такая красота. Аромат меда. Сейчас остынут, и можно пить чаек. Всем приятного аппетита. Смотрите, помело. Обалдеть. Прям метель-метель.
А сосед у нас на рыбалку уехал, да? Вот сейчас попадут они. Что так, необходимость такая? Но там на льду-то вообще сейчас видимости нет никакой. Машины вроде нет, не приехал еще. Вот это метет. Даже из дома не хочется выходить в такую погоду. Смотрите, метет.